Вонзаем баскетбольного клуба девальника. Ну, а, как я говорил, ребята, у было только одно пожелание. Я сказал так, что перед игрой, чтобы мы уважали себя, как можно скорее забыли, это хороший баскетбол, который показывали моментами два дня назад, чтобы уважали себя, потом соперника, клуб и тех зрителей, которые начали ходить больше и больше на наши игры. Короче, чтобы не выглядели клоунами на поле. Сегодня была одна команда, которая хотела биться, которая играла, не щадя себя. И была одна, которая до игры уже считала, что уже записана победа. По большому счету, хоть у нас было довольно много вариантов там сравнять счет, выровнять игру, там, даже выйти вперед, но наши глупые, скажем так, моментами броски и нападения, мы сегодня, я, как мой помощник сказал сразу, что это самое большое количество потерям легких очков. Мы дали сопернику 18 очков, легких очков набрать. После нашего глупого нападения. И что я могу сказать? Не нашел правильные слова, и очевидно, что э, мне казалось, что, что мы проиграли условно. Я говорю, в этой лиге, я говорю, условно, в этой лиге нет слабых команд, но мы условно слабее командам, как Азот, как как Грибаскет, как э, потом еще в первом круге, кому проиграли. Да, вот а, да, и сейчас а, это продолжается. Это очевидно, что мы ментально не умеем себя подготовить. Мы еще не профессионалы. Профессионал не тот, который только приходит в зал, тренируется и получает определенную плату за это, но который подготавливает и подготовляет себя ментально на игру и уважает себя. Полностью вина на меня я не, не нашел правильные слова. Хоть и два дня я как это Машинка, которая в стену, там, р -р -р -р, как это... Дрель. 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 Я как дрель, дрель. все время сказал, что игра только и только зависит от нашего настроения на игру. Ничего больше от уважения. Этого не было. Там глупо смотреть статистику. Глупо, если Одесса все-таки не самая этатичная команда, но она доминирует под нашим кольцом, о чем нам говорить? О каких побед нам говорить? Спасибо. А, что с Шаром? Ну ничего, ну не может, игрок 36 лет, меня никто не будет, если вы помните, когда не сыграл, если у нас получается 4 игры сейчас за эту неделю. Просто ничего. да, Да,нич хорошо потренировался сегодня утром и готовили его на воскресенье. Ничего больше. Ну, свежий игрок сейчас получался, я говорю, опять моя неправильно выбрал. Ну, ну когда тогда дать играть некоторым нашим молодым игрокам? Когда? Если не сейчас? Но, ну, к сожалению, ну, есть так, как есть. Спасибо. Obrigado.